На горизонте солнце встает, изнутри созидается дальше наш мир. Янтарное море после штормов выносит остатки на берег, и просветлели верхние воды. Обновление, век скоростей и настроений, через кризис духовный и время борьбы давит материя навстречу и мимо, из столкновений переход, кульминация, элементы мира и вражды, вновь разделение в соединении, образование народов и рас. В усовершенном обновлении дух закреплен желанием масс. Погожий день сияет, и пуща верещит, медовый дух по полю, лазурный родник журчит. Но я не рад безмерно, и в звонком солнце сто крат возгораются пятна скверные, лишь пена доходит утрат. Знаю, тебя не прельстит работа. Нет, не работай, жив человек. Но ради денег не жалко пота. Деньги еще никто не отверг. Страшная злоба миром владеет. Каждый каждому ставит капкан. И потому добивайся денег. Злобы сильнее любовь к деньгам. Деньги имеешь, и все на свете липнут к тебе. Ты солнечный свет. Денег нет, отвернутся дети, объявят у них, мол, родителя нет. Деньги имеешь, и все трепещут, без денег и славы не обретешь. Деньги свидетелей обеспечат, деньги – истина, деньги – мощь. Тому, в чем жена поклялась, доверься, без денег тебе не видать жены, без денег – вырвет тебя из сердца, без денег звери одни верны. Люди так никого не боготворили, даже богов воздали меньшую честь. Если хочешь, чтоб корчился враг в могиле, напиши надгробие, здесь деньги есть. Компьютер, файлы, интернет, потенциал человеческих мыслей. У кого мало или нет широкой фантазии, быстрой. Это важное сооружение, соединение общей воли, мысли и чувств дополнения, вехи человеческой доли. В этот момент нет меня, лишь слышно дыхание и смысл. И вижу многое здесь тогда, хотя за дверь на свет вышел. Приветствую смену бытия. Через горы смертей, здравствуй, время! И если снова выживу я, верю в вас, поколения. Мы говорили, как на разных языках, от пламенеющих недоразумений, и в обстоятельствах, как в облаках, лишь силуэты декадентских мнений. Держи соломинку и к звездам протяни, но в безнадеге, натыкаясь на сомнения, не унижайся, мучаясь, и посмотри на жизнь неповторимую без сожаления. Фон Менялов меж двух миров облапошил немало людей, заплатил много хвостов из-за жадности и страстей, но давил его сэр Мозоль капиталом безжалостных сил. Фон Менялов сдерживал боль,
и досье на мозоль строчил. Увернулся от ста невзгод, свой кораблик ведя вперед. Все же умер на следующий год, а мозолик дальше народец дерет. Защищает его закон, будто бы он пуп земли. Внешне блестит его трон, но внутри они намели. Тебе сладострастье внушило, что только в объятиях этих ты станешь ценным и милым, иллюзий порвутся сети. И вот, наслаждаясь любимой, неожиданно вдруг понимаешь, скоро закончится невыносимо, но инстинкта не распознаешь. И так увлекло за собою в нелепость, страдания и склоки. Ты все тоже бы встретил с другою и продолжил лишь рода истоки. Каждый день холодает, птицы жадно ищут кормушки, утром лужи уже замерзают и опустели в леске опушки. Небо сереет, солнышко пряча, гирлянды развесили к Новому году, закупают жители всякую всячину, реализуя желания в угоду. Проезжие части доремонтируют, пресса наладит торговые линии, в хмуром небе чайки лавируют, первые хлопья бело-синие.